Всем привет! Сегодня мы на моем канале снимаем видео, как мы идем домой. Ну, я иду домой, она тоже идет домой. Ну, конечно, ей дальше идти, а мне ближе. И сегодня мы гоняем гулек. А вон там вон белая гуля. Гуля, она от нас убегает. Гуля! Нет, ну она не хочет. Ну ладно, пойдемте домой. Мне уже холодно. По сравнению с осенним пальто, мне все равно холодно. А я в пальто, и мне все равно холодно, хотя оно осеннее. Ну, идемте домой. Я в зимнем. Мне тоже холодно. Да, короче, сейчас на улице идет дождь. Да, очень мелкий, но похоже очень на снег. Да, на снег похоже. Ну, мне кажется, это и есть снег. Да, и у нас сегодня было в школе 5 уроков и 2 подряд английских. Это было ад. И я из одних них получила 5. А я получила 8. 5 это не по 5-бальной. Это тройка. Это тройка, понятно? Я троечку получила. А я 5 получила. Она просто 5, без плюсов, без минусов. Просто 8. Просто 10-бальная система. Да. А вообще где-то в Шотландии или где-то есть это 12-бальная система. А еще в Италии есть 100-бальная система. 100-бальная? 100-бальная. Это как 100 баллов. Да, знаешь, как в электронный журнал писать 100 баллов. До скорой встречи, пока. Ну зачем пока? Ну давай. Еще не пока, ладно. Ладно, главное, чтобы у меня телефон Мы не почти сломался. дошли до Гелиного дома. А мне вообще очень далеко идти. Да. Мы хотели купить водичку, но нет, автомат зажал 2 рубля. И мы не схотели купить водичку. Ну, конечно, у меня бутылка лежит в портфеле с водой. Нет, нам лень доставать ее. И он зажал 2 рубля, так что мы не сможем купить водичку. Да. Конечно, ей мама дала 100 рублей, но мы уже все съели. Да. Мы купили булку. Вот так это лучше. Да, купили еще ели, Донат. Ладно, донат. Все, донат. Еще мы купили ей какую-то, да, чипсы и какую-то булочку сосиску в тесте. Ну ладно, Ксюша, пока. Пока. До завтра. А мы все идем с вами идем где-то. Ксюша! Пока. Где она там? Дай мне рубль. Я водичку хочу купить. Есть рубль? Рубль? Да. Целый рубль. Хотя дай 2, я тебе завтра верну. Я просто не помню, сколько. Ой, у меня рука окоченела. Просто там стаканчик воды стоит 2 рубля. Я хочу купить. Вот ты пошла. Все, ладно, пока. Пока. Всем до завтра. Пока. Пока, Ксюш. И мы с вами еще идем домой. И скоро мы придем. Нам чуть-чуть осталось зайти. Мы все идем. Одно видео у меня есть уже. Хочу второе. Это, мне кажется, будет 100 подписчиков. Дверь открыта, пожалуйста. А просмотров. Гуля откроет дверку. Девочки, какие они вкусные.
идет вверх. Здесь так темно. Пошутила, не темно. Давайте свет включим. Тык. И теперь сразу меня стало видно. Ну и что, до новых встреч. Всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем пока-пока.